А раньше таких звуков не было. Вот остановился, нормально все. Приветствую вас, мои дорогие зрители, а также подписчики моего канала. С вами Данил, гребаная собака. И, в общем, друзья, в начале видео вы видели то, что с вариатора идут какие-то странные звуки. Ну, по крайней мере, я думаю, что это с вариатора, будем говорить, мягко говоря, сломалось. В общем, сейчас будем разбирать квадроцикл, разбирать вариатор и смотреть, что там сломалось. Друзья, благодаря отвертке и киянке я все-таки смог снять эту гребаную крышку. И, в общем, во-первых, вариатор дичайше грязный. Его просто надо, блядь, чистить. Реально, вот просто вы посмотрите. Ужас просто. Какой он грязный. Ремень вариатор просто, блядь, в идеальном состоянии. Вообще. Он, зараза, реально... Он в хорошем состоянии. Да, есть трещины между этими, но вы просто все равно посмотрите. Реально, просто ремень в хорошем состоянии, зараза. Его и менять не надо. Подшипник стоит. Не знаю, он это, не он. Короче, сейчас еще заведу, наверное. Посмотрим как, что да как. Смотрите, вот, короче, вот здесь стоит тоже подшипник. И он одевается вот сюда. И получается, вот мы сейчас завели, послушали, реально звуков никаких нету, как раньше было. То есть мне кажется, что это все-таки вот этому подшипнику пизда пришла. Короче, друзья, ну, в общем, все-таки я полагаю, что это все-таки вот этот именно подшипник. Короче, я штопорное кольцо уже снял. Спросил у квадроциклистов, как можно выпрессовать отсюда подшипник. И мне скинули видео и показали очень даже такой необычный способ. А именно, берешь мыло, отрезаешь его, пихаешь сюда в середину и берешь что-нибудь. Ну, к примеру, я возьму такую вот херню, я не знаю, что это такое, просто в гараже у бати наш. И, в общем, забиваем туда мыло, потихоньку постукивая. Забиваем туда мыло. Как было показано на видео, подшипник выпрессовывается и просто сам вылазит наружу. Такой херней я не занимался еще. Охереть. Угол ТВ, реально огромное спасибо за это видео и за этот бесценный опыт. Это просто вау. В общем, друзья, взяли подшипник, поехали с отцом в магазин. Forward Auto, наш любимый автомагазин. В общем, решили в его заехать, посмотреть, есть такие подшипники или нет. Должны. Ну я, да, тоже думаю, что должны быть. Ну, думаю, рублей 200, но отдадим за новый. Нет, побольше они. Ну, может и побольше. Ну, но уже сразу купить и не париться. В общем, друзья, все. Купили мы подшипник в форварде. Да, японский, 195 рублей. Оставил, кстати, китайский. Так, друзья, все. Начинаем впрессовывать подшипник. Туда мы внутрь набили немножко смазки. Лито этого циатима. Ну, такой синенький. Кого? Циафима? Циатим называется. А, циатим? Синенький. Так.
О, все. Стало. Да. Все, сейчас как мы решили сделать? Сейчас поставим крышку обратно. Ну, вставим, естественно, подшипник и на несколько болтов прикрутим и заведем, чтобы, ну, послушать, есть изменения или нет. И если все нормально, то мы еще купили герметик, то загерметим и все. Так, друзья, все. Мы на 3 болта закрутили крышку вариатора. Сейчас заведем, послушаем. У нас еще в баке топлива почти не осталось. Ну, а тут не страшно, если даже и заглохнет что-то. Ну, даже сейчас уже это слышно, что когда раньше вот так рукой задеваешь, чувствовалось, что подшипник это шуршит. А сейчас все уже мягенько работает, все хорошо. Ну, все. Так что проблема была именно в подшипнике, но слава богу. Теперь все это нагреем сейчас, загерметим. Надо нагреть двигатель, чтобы герметик хорошо стал. Ну не до этой температуры, а чтобы тепленький был. И мы тогда это загерметим все, чтобы сухое было. Потому что если где-то вода попала, мы это сейчас прогреется, загерметим, фильтр загерметим и все. И тогда затянем, все соберем. Ну я сразу, когда ты завел, я послушал, что отдавала это звук в эту Покрышки вариатора. Да, крышка, ну такое шуршание было. Если когда ремень, он бьет, прямо стучит. А подшипник, он только-только начал это немножечко шуршать. Если бы еще немного погодя, он тогда потом начинает, уже высыхает, начинает выть, когда нагревается. Ну как вот у нас на легковой машине, на маленькой, начинал это на натяжителе выть подшипник. Также и здесь бы. Он сначала шуршит, ну такого страшного, такого критического нету, конечно, желательно менять. Но критического такого нету, что это. Это когда он выть начинает, уже он тогда без смазки полностью работает, и он тогда может даже заклинить. И вот тогда будет хуево. Да, слава богу, что подшипник, а не что-то там внутри. Дорогой ремонт. Ну что, он нам, грубо говоря, 400 рублей обходится. Герметик и подшипник. Ну все. Да. А так бы могло бы вылезти в такую сумму, что если, не дай бог, туда в вариаторе и понесся. Это пиздец. Ну как если он говорил, если шлицы бы полетели, это вообще пиздец. Это разбирать двигатель надо было. И менять чашки вот эти вот самые. Вал менять, целиком, Да. вал-то идет весь прямой. Сразу. Ну ладно, все, друзья. Сейчас герметим крышку вариатора, все закрываем. И в принципе это все. Как мы будем собирать, я уже снимать это не буду. Просто, ребята, все знаете. Подшипник заменили, проблема была именно в нем. Осталось нам загерметить вариатор, воздушный фильтр тот, потому что я его открывал. И в принципе все.